Всем здравствуйте! Сегодня мы приехали в Сям-озеро. Выбрали отличную погоду. Сегодня должно клевать хорошо. Даже палатку поставить не удалось, настолько дует. Просто с палаткой улетаешь в лес. Ну, маленько, чуть-чуть начало стихать. Все-таки барашки еще на волнах есть, шумит сильно, но, по крайней мере, небо прочистилось. Вот такое оно уже светлое. А то поливал тут ливень, вечером на нас напал. Ветер был страшный. Мы не могли поставить палатку. Просто взлетали вчетвером за углы палатки. Сейчас подстихло, хоть и темно, но палатку поставить смогли. Шатер. Палатку поставить смогли. Теперь сейчас шашлыков быстренько заварим. Поставим палатку чтобы спать и ляжем. Поедим, попьем и ляжем. Несмотря ни на какие трудности, все-таки решили мы заварить шашлык. Шеф-повар у нас тут присутствует. Специалист по шашлыку. Горело. Чуть-чуть немножко подгорело, но это все из-за непогоды. Все, нам барышни наготовили покушать. Мы по стопочке с приехалом. Строго по одной. По одной. Вот сегодня у нас суперлуния. Да, мы пошли фотографировать гигантскую луну. Даже не полнолуние, а суперлуния. А как мы знаем, полнолуние нормально рыба не клюет, кроме красной. Тут пока ветром качает озеро, все занимаются сбором ягод. Вот тут море голубики, куча брусники, у всех брусники нахапано. И черники много. Брусники очень много. Тут все собирают ее и собрать не могут. Ее, я бы сказал, росло большое количество. Такие грозди крупные, вон она кругом. Все кочки в бруснике. Расположились мы вполне комфортно в плане застолий. А сегодня к нам подъехал компаньон, мой напарник по позавчерашнему Уинскому разливу Алексей, и привез Толика, обычного моего напарника. Они сознательно проехали эти 500 верст ради одного дня порыбачить, потому что день будет один завтра. В четверг послезавтра будет там десятка уже дуть. Толик кого-то тащит. Вроде на 3 крючках. Вытащишь за палку. Давай. О, нормальный судак. Давай опять на этот же воблер. Как мы их называем, Лех? Коптильный. Коптильный, Коптильный судак. Сегодня чудо, сегодня штиль. Мы пораньше встали, чтобы выплыть. Вчера с вечера поклевал судачок. 7 судачков было поймано. Не сильно крупных, но было. Алексей чистит час их. Вечером поздно уже в сумерках были пойманы. Вышли с утра в озеро. С утра в озере немножко покачивает. Ну совсем это штиль практически. Что тут? Полметра в секунду ветер. Вот такое облако тумана образуется прямо над озером. Его видно. Прямо над серединой озера образуется облако тумана и поднимается вверх. Второй экипаж там судаков надрал уже, а мне вон какая чепуха клюет. Щука. На что мне щука? Поймали с Толиком воблера. Повезло. Ну, вернее, я поймал. Глядел, блядь, прям в метре от лодки. Даже не возвращался, так выцепил. Хороший такой воблер. У Олега примерно такой же. Страйк Про. Да, Который вообще выкинуть бы надо, но он реально ловит рыбу. реально. Вот подъехал к нам Олег, весь расстроенный в чувствах. Клюнул ему долгоносый на 300 грамм. Обмотал все вокруг винта, и он упустил свой любимый воблер. Дарим. На, держи.
Удачненько мы, да? Леха, как раз мы мимо него, блядь, проплыли. Леха, во-первых, это я вам сказал, где он. Я вас позвал сюда. Ну, мы-то к тебе. Да ну, увидели бы мы. Мы собрались на перекус, состыковались. Пытаемся переломить мою непружную ситуацию. Что-то у меня с самого начала рыбалки, когда мне пожелали удачи, самая плохая примета. И у меня все кувырком. Катушку угробил, то шторм, то место не могли найти. Сейчас на винт намотал леску, чего никогда не случалось. Рыба вообще не клюет у меня категорически. Толя, переламывай ситуацию. Я вот про это. и я Рекламирую переломлю тоже. любителям виски. Ну. Вот в ленте сейчас есть хороший виски, Так его раскупят. 7-летний, шотландский, настоящий. Если бы ты имел процент от этой ленты, другое дело. Лох Ламонт завод, один из самых старейших в Шотландии. Они начали вот новый бренд сюда загонять, пока еще дешевый, по 1400. Но он стоит реально за 3 по вкусовым ощущениям. Ничего не болит, советую, рекомендую. Представителям концерна «Лента» рекомендую задуматься над рекламными агентами. И платить им. Леха, будь другом, подними себе бутерброд. Я Мы скромненько. пиво достану. Мы заехали на прошлогоднюю стоянку, чтобы размять ноги, выпить чашечку кофе, так, походить, побродить и покидать в заброс окушка. Окушок тут ловился неплохо. Что-то настойчиво обсуждают план действий. Сейчас перед нами часовня святого великомученика Пантелеймона, жившего, согласно христианской литературе, в 3 веке нового летоисчисления. Жил он в Никомедии, это территория нынешней Турции. От рождения был язычником, но со временем, став целителем, врачом, начал исповедовать христианскую веру. Следуя его жизнеописанию, узнаем о его безвозмездной врачебной практике и случаях чудесного исцеления больных. В дальнейшем конкуренты-завистники написали на него донос, после чего он был арестован, ну и правитель этой местности его тоже не взлюбил. И в возрасте 30 лет он был подвергнут пыткам, затем казнен. Святой великомученик Пантелеймон почитается в православной и католической церкви. Его именем названы несколько монастырей, церквей, часовен, скитов и других прочих объектов культа. Он считается покровителем врачей и больных. Вот часовня его имени перед нами. Вчера у нас был целый казан плова, а сегодня у нас курица в соусе терияки, обжаренная в казане. С чем у нас? С картошкой будет? Да. С картошкой будет сегодня. Замечательный повар у нас сегодня вызвал аспарации кушать вечером. Как-то мы вчера ночью коптили рыбу, хоть посмотреть, что мы там накоптили. Ух, что-то она черная. Вчера в темноте снимать не стал. Сегодня, наверное, поедем домой, закачала опять. Парни вчера поймали хорошо, а я ни хрена щуку поймал и все. Парни штук 10 судаков поймали.